Жемчужина. Я крупинка, песчинка, подхваченная силой ветра в жаркой пустыне, закручена ураганом и поднята до самых облаков, чтобы быть опущенной в молочно-ласковые нагвальные волны тихого и неспешно опускаясь на самое дно, нечаянно попасть в твои открытые ладони створки и очнуться в самой твоей середине, в мягком, теплом и живом теле. И ты, поначалу чувствуя инородность меня, жесткую, и стремясь избавиться от жгучих и терпких ран, причиняемых моими зазубренными краями, начнешь украшать меня, одевая слой за слоем перламутром своих мыслей и чувств, чтобы постепенно превратить в свое сокровище, в жемчужину сердца твоего. Жемчужина.